Друзья, всем привет! Сегодня у нас последний день спецтренинга супергерой МЛМ-4 в городе Харьков. Вот как видите, какая у нас здесь э, обстановка. Э, никто не хочет ехать домой, всем здесь очень нравится. Здесь зарядились очень большим позитивом, энергетикой очень хорошей. Переняли большой опыт работы своих топ-лидеров. Наконец-то я осознал, как здесь правильно нужно строить этот бизнес, какие действия правильные нужно делать, чтобы Пошел старт в бизнесе такой не в старт, ну как я стартанул еще раньше, но чтобы взорвался наш э, бизнес вот супер, как говорится. Э, супер! А вот довольные такие все не не хотят разъезжаться домой. И, и я очень не хочу. Еще бы здесь остался хотя бы на, на месяц, на второй, на третий. Вот. Э, ну такие поделился своими мыслями по этому поводу. Всем удачи. Всем спасибо, что смотрели. Пока.